В общем, ребят, такая ситуация произошла. Сейчас заведу. Послушайте, как работает машина. Вот. Говорили, в общем, мне то, что я ездил в 3 сервиса. Вот, посмотреть, что у меня за стук. Что у меня вообще стучит. Все говорят, что это поршень. Вот. Я до последнего не верю, потому что мне кажется, звук идет сверху. Вот. Меня бесит то, что я вот видео вообще не выкладываю. Меня бесит, что я не смог найти такого видео. Видел только как стук, как у меня. Ну, у кого-то, может, такой же стук есть. Сейчас просто посмотрим, я заведу машину. И просто посмотреть. Вот, у кого такой звук. Вот, у кого такой звук будет. Вот. Сейчас проверим, просто мне самому интересно. Я не нашел видео, но мне кажется, это распредвал стучит. Сейчас просто звук услышите, и вам сразу будет понятно.